реалізовувати його. І я оптом продаю по 100 рублів бутиль. Ну, як, і так, і так, 100 гривень. Літр? Ні, бутиль буде трохлітровий. 100 кілограмів я вже продав. Вон по 3 рубля лук взяли, по 3,50 картошку взяли. І єдине, що там масло постне, то раз було по 10 рублей, зараз по 14. Ну, що зробити? Подорожав. Так, <гум> <гум> да, фермеру Скарабанову велике спасибо. Лук по 3 рубля продав, картошку по 3,50 продав. Молодец. Сам вырос и сам продал. Это местная ферма, да? Да, с Карабана, с село Карабан. Нормально все. Ну там все, цибуля, высылка. Мука у нас мы сами производим, у нас мельница там есть в Затище. А в чем у фишка? В том, что цены нормальные. Высший сорт был 25 килограмм, был 77,50 мешочек. Высевка 25 кило, 37,50. Первый сорт 70 гривен. Держим того в аренде и там сказали, что здесь ярмарка, пригласили, чтобы э, рыбка была на базаре, потому что здесь водоемов нет в Фрунзовском районе. Такие. И мы приехали, цены нормальные, карп тут 25 гривен. Специально приехали на ярмарку, да. Купить, зошити тут дешевше набагато, чем у нас в магазине. И так, вещи сейчас поднимемся, продукты. Спасибо организаторам. Вам спасибо. Я думаю, наверное, Александр Семенович, прессман. Да, ярмарки у нас регулярно, интересно, дешевле, чем обычно на базаре, так что спасибо. Каждую неделю проводите, каждую неделю, очень хорошо. Спасибо. В том, что предприниматели Фрунзовского и соседних районов порадовали посетителей ярмарки, заслуга и ее организаторов из администрации. Причины их успеха раскрыл причастный к делу глава райсовета. У нас создан специально по ярмаркам уже на протяжении двух-трех лет оргкомитет, который занимается чисто ярмарками. О, мы в основном привлекаем наших местных предпринимателей, местных э, производителей. А в этом году мы попросили и привлекли из Ширяевского района, Котовского района, Михайловского. Района. Люди с удовольствием приезжают, привозят свой товар, и люди могут есть выбор этого товара и получают не только моральное, а и материальное удовольствие, потому что цены на ярмарке намного ниже, чем в повседневной жизни и на нашем рынке. И еще очень так получается, люди идут на ярмарку и готовятся, потому что знают, что это здесь будет концертная программа, спортивные мероприятия. Плюс в этом году планируется даже шашлык бесплатно раздавать всем людям. Следующая ярмарка у нас будет на День Николая. Это ежегодно, у нас же в традиции с приходом в район Александра Семеновича на День Николая. Но Николая мы проводим в декабре ярмарку и перед, ново... перед большими праздниками также проводится ярмарка. Ярмарка еще была в разгаре, а на другой стороне площади публику начали веселить профессиональные артисты из Одессы. Кто хочет получить подарок? Ну-ка, быстренько подошли сюда. У юных вызвали энтузиазм, потешные игры и шоу мыльных пузырей. Тем временем детвору в парке ждали аттракционы, а взрослых шашлыки. Бесплатно, то есть подарок от Александра Пресмана. Группе малообеспеченных вручили продуктовые наборы, а подарок в школе села Йосиповка ее директору депутат передал, как обещал, водогрейный котел. Общим же подарком Святого. жителям Фрунзовского района Святого. стало возвращение специалиста, о котором объявил депутат Пресман. Ваш земляк мною сильно уважаемый. Человек, который со сохранил этот великолепный будинок культуры. Человек много сделает, сделавший для культуры в этом замечательном районе. И человек, который сегодня уже вновь первый заступный головы района администрации, Асичук Алексей Кузьмич. Так что солидную основу получил призыв к землякам главы администрации Павла Шестополюка. Сегодня у нас букет свят, у нас сегодня и ярмарка сезона, у нас сегодня и храм, и день селища, с чем я поздравляю по всех фрунзевчан. Э -э сегодня есть все складові для того, чтобы радиться, веселиться, отдохнуть и получить удовольствие. С явным удовольствием вручала поселковая голова Татьяна пустова и награды победителю конкурса по благоустройству территории и участникам других добрых дел. А в интервью поделилась надеждой на возрождение в поселке молочного завода. Розумієте, у нас на территории фрунзевского района нет ни одного промышленного предприятия. Это все, все сельхозпредприемства, установы и организации. А ни одного не имеет промышленного. Надеемся на открытие молзаводу, который не работает больше трех років. Рабочие места и все будет добре. Наверняка и это по силам ныне работающие в районе команда руководителей. Ведь, как сообщил после концерта на заседании актива депутат Пресман, близится решение проблемы, много лет отравлявшей жизнь фронзовчан. Министерство экологии и природных ресурсов Украины изыскало возможность приступить к вывозу опасных химических веществ со склада у станции затишье, чтобы качество качество среды обитания в районе тоже улучшилось. Да. И вы знаете, я хочу сказать по поводу храма. Я бы никогда в жизни сам бы не справился с этим строительством. Я даже не понимал, какой я груз на себя взваливаю, когда мы вместе с Сергеем Ивановичем Брынзой заложили основание фундамента, которое нам осветил наш владыка Гофангел. Я хочу большое спасибо, огромное спасибо сказать Виталию Дмитриевичу Барвиненко, который тоже со мной был в этой поездке. Хочу громадное спасибо сказать Дмитрию Кучу Барвиненко, Юрию Боровскевичу. Вы знаете, можно перечислять многих людей. Владимир Михайловичу, э, безусловно Герману Новичу, Когану. За то что они рядом со мной находятся в строительстве этого храма. Мне было очень Владимир Михайлович Шушкову, мне было очень приятно, когда Виталий Дмитриевич Барвиненко, посетив этот храм, наш храм, сказал, я хочу принимать тоже участие в строительстве. В, эту же, в этот же день он созвонился со своими друзьями, отзвонились мне настоящие друзья, сказали, что они, Барвиненки, два великолепных человека, семья. Виталий Дмитриевич, Дмитрий, Дмитрий Лукич, нам для нашего храма будут изготавливать окна. Громадно им спасибо. Вот таким вот образом это будет народный храм. Вообще, с чего начинается Родина? Где мы начинаем? Мы начинаем ее в храме. Сегодня храм, сегодня школа – это те вещи, которые сегодня являются основными, основными вещами при закладке морали, при получении своего первичного образования человеческого духовного который сегодня проходит наша молодежь и я очень сегодня еще раз признателен отцу ивану который сегодня настоятель нашей церкви я сегодня признателен павлу степановичу руководителю районной администрации и безусловно моему помощнику сегодня главе районной рады Паровенко за то, что люди работают вместе. Церковь и государство едины. Только при таком единстве может быть сильная наша страна, наша сильная Украина. Только в этом случае мы добьемся того, тех результатов, перед задачей, которыми нас ставит наш президент Виктор Федорович. Вы знаете, что мне кажется еще важным, вот на мой взгляд, что таким людям, таким вот руководителям, вы можете достаточно смело доверять бюджетные деньги. То есть это люди, это селищный голова фрунзовки. Вот замечательная Татьяна Анатольевна Пустова. Татьяна Анатольевна Пустова, ей ей Это просто хозяйка за... Фрунзовки, это хозяйка просто молодец. Хозяйка. Павел Степанович, Вячеслав Леонидович, то есть это люди, которые очень преданы своему делу и своей земле. Они оттуда родом. Конечно, если они не сохранят эти дороги, если они не сохранят эти тротуары, если они не обеспечат этот порядок, что они завтра скажут своим внукам? Это все уже взрослые, седые люди. Что они завтра скажут своим деткам? Вот я не смог или я не уберег. Безусловно, безусловно им не только можно. Это люди государственного масштаба. Государственного масштаба. Это люди государственной мысли. Это люди, которым я сегодня признателен за ту совместную работу в команде губернатора Матвичука Эдуарда Леонидовича. По команде президента, улучшая качество жизни каждого нашего маленького фрунзовчанина. Вы себе не представляете, с какой гордостью мы сегодня приступили к вывозу ядохимикатов за Тишанского склада химикатов. Это один из тех наказов, который первый, я раз приехал в затишье, так получилось, что после этого Затище, так сказать, было в другом округе, там, где Сергей Иванович Брынзе был, но первый мой депутатский запрос, первый мой вопрос, который я поднял на сессии после того, что я стал депутатом областного совета, это был поставлен вопрос по затишанскому ядохимикату. И мы говорили об этом. И мы говорили программе. в первой. Я благодарен сегодня Николаю Злачевскому, министру экологии. Я сегодня благодарен Матвичуку Эдуарду Леонидовичу за то, что они между собой, не говоря, кто сегодня ближе, кто сегодня дальше, это сегодня задача президента. Мы сегодня ее выполним, уберем эти ядохимикаты с этого замечательного Затишанского края. Опять-таки в разговоре с людьми, то есть хорошие новости расходятся быстро. И меня спрашивали, слушайте, ну неужели все-таки действительно уберут? Ведь столько было людей, столько приезжало. Был самого батюшка высокого с нами, был уровня. батюшка с нами из Затища, а я не помню, как звали этого великолепного, красивого э, мужчину такой, красив, такой, знаете, как вот такой должен быть священник. И был с матушкой. И я видел, э, он тоже, наверное, в чем-то сомневался вначале. Я знаю, что был отец Николай с нами за столом, это настоятель Великомихайловки. Я знаю, что потом мне звонил отец Анатолий, это от, э, из Ширяевского района, благочинный, в том числе Фрунзовского района. Вы вот знаете, открою маленький, как бы, сказать, секрет, завтра, скорее всего, мы будем открывать я не знаю, будет ли Николай Владимирович или будет Эдуард Леонидович, но будет команда губернатора завтра открывать вновь построенную Павловскую школу. И после этого мы обязательно заедем на процесс, когда начинаем вывозить э, затишанские ядохимикаты. Есть еще несколько вещей, которых мы, как бы, так сказать, немножко не коснулись. Это Попросили, обратились ко мне ветераны, которые мы показывали когда-то, я был в ветеранах. Mm. Вера Петровна, она, к сожалению, болеет. Я передал небольшую материальную помощь. Там было 20, собралось ветеранов. Я, к сожалению, приехать не мог. Я был на сессии в это время. Моя помощница поехала, вручила тоже 20 социальных пайков. Люди просто счастливы. Люди счастливы, нет количества пайков, нет количества, нет от... а просто от помнят. человеческого внимания. Mm. Чрезвычайно mm. Важен, важно слово внимание. Я хочу отчитаться, мы заканчиваем Кучурганскую школу, мы заканчиваем эти туалеты. Завтра в рабочем визите мы тоже посетим эту школу. Мне очень приятно, что Анатолий Иванович Мельник, мой начальник штаба, и в Степановке помог нам сделать спортивный зал. И в Степановке. А вот мы были в Сычавке, там есть проблема со спортивным залом. Мы обязательно к этому подойдем. Был ураган районной администрации выделены деньги, как техногенная катастрофа, для того, чтобы заменить крышу. Но вначале нужно зам... сегодня эти деньги еще не освоены. Когда мы их освоим, эти деньги, следующим шагом, там большая школа, в Сычавке. Там большая школа. И мы обязательно в этой школе, э, в спортивном зале, потому что, чтобы дети из Сычавки не уезжали в Южный, обязательно мы сделаем там спортивный зал и сделаем полноценную, э, как бы сказать, чтобы дети могли заниматься спортом. Сегодня есть хорошая тенденция. 12 детей, которые занимались в Южном, сегодня вернулись в Сычавскую школу. Э, очень мне понравился, э, как-то так прошли, вот так в легком, э, работа в Южном. Я сегодня благодарен Дмитрию Любивому, это руководитель, это секретарь Южненского горосовета. Мы вместе с ним, с депутатом Гречкиным, с депутатом Андросовым, депутатом Коминтерновского района, посвятили наших ветеранов из города Южный. Тоже вручили им более 100 подарков, более 100 наборов. Более 100 наборов. Очень активная женщина, зам руководителя этой организации, ветеранской, напомнила мне о том, что мы так сказать, пообещали 40 газовых счетчиков. Созвонился с помощником губернатора Леонид Леонидовичем Горбачевым. Будем сейчас вместе этот вопрос решать. Вы знаете, в тот день, когда мы были во Фрунзовке, Леонид Леонидович тоже с рабочим визитом проезжал, в воскресный день проезжал по району, по районам, он был и в Савране, и в Балте, и был в Павловской школе, смотрел, как идет ход строительства. Сегодня строительство школы, на этом оно не будет закончено. Хотя, в общем-то, уже видно, что висят красивые занавески, стоят зеленые красивые цветы. Юрий Иванович Пороскевич сказал, что я даже не поверил, говорит, я попал на другую планету. Я просто попал в рай, да, когда переступил да, порог этой школы. Да.